Священном Писании интересная история про костер, который зажег некто по имени Елисей. Мы в этой истории будем говорить с вами про 3 важных предмета из этой истории. Про волов, волы это вот быки. Будем говорить про плуги, которые пашут. Будем говорить про милоть. Милоть – такой плащ, накидка. Давайте в короткой молитве приготовимся. Отец Небесный, мы приветствуем Тебя на этом месте и просим, чтобы Твой Дух Святой вел нас сейчас в этих рассуждениях. По Слову Твоему дай нам уши, которые бы слышали то, что Ты хочешь сказать сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Алиса. Слушай, я книгу читал, она называется «Алиса в стране чудес». Там была девочка по имени Алиса. И однажды она оказалась на перепутье дорог и не знает, по какой дороге ей пойти. И она спрашивает чеширского кота, там был такой говорящий кот. Кто-то из вас читал? Конечно. Она спрашивает: скажите, по какой дороге мне нужно пойти? Кот отвечает: а куда вам нужно прийти? Алиса: мне все равно. Кот: тогда все равно по какой дороге идти? Она говорит: мне просто куда-нибудь надо прийти. Кот: куда-нибудь вы все равно придете. Алисина логика рассуждения, она, конечно, забавно звучит, но для нас сам не подходит. Она к нашей жизни неприменима. Нам не все равно, по какой дороге в жизни мы идем. Нам не все равно, куда мы попадем. Через год, через 10 лет или в конце нашей жизни. Правда? Нам не все равно, где мы будем потом, когда земные все дороги, пути и перекрестки закончатся. И сегодня мы поговорим про человека, который встал перед выбором. Он тоже оказался на неком перепутье. Ему нужно было принять решение, которое определило всю его дальнейшую жизнь. И в отличие от Алисы, он знал, что нужно выбрать. Сделал правильный выбор, принял правильное решение. Это история из Первой книги Царств, 19 глава. И мы там находим сначала пророка Илию. И пророк Илия получает указание от Господа: иди найди Елисея и подготовь его к пророческому служению. Илия идет, находит Елисея, и вот тут мы с вами и начнем вместе читать, что происходит. И причем тут волы, плуги и милоть. 1 Царств, 19 глава. Стихи. А я сказал 1 Царств? Да. А надо было сказать 3, да, Царств? 3 Царств, 19 глава. Вот, мы видим 3 Царств, 19 глава, в стихе 19. Пророк Илия пошел, нашел Елисея, когда он орал. Орал, значит, пахал. 12 пар волов было у Елисея, и сам он был в 12. Илия, проходя мимо него, бросил на него милость. Так, мы здесь видим в одном стихе вот эти 3 предмета. Волы, он орал, то есть пахал, значит, там были плуги, и там упоминается милость, которую пророк Илия набросил на Елисея. И чуть дальше мы с вами разберем, что тут за плуги, что делать с волами, что делать с плугами, что делать с милостью. Давайте посмотрим на реакцию Елисея, когда к нему подошел пророк Илия, набросил на него милость. 20 стих.
все тут развивается быстро. Это не как в 17 мгновениях весны, в любимом нами фильме. Штирлиц идет по коридору больницы минут 20 и размышляет. И современные подростки смотрят на своих родителей и удивляются, почему, не открыв рот, смотрят, как Штирлиц минут 20 идет по коридору. Они говорят, когда же будет экшен? Когда же что-нибудь произойдет? Но здесь повествование развивается быстро. Вот он набрасывает на милость, и 20 стих. «И оставил Елисей волов, и побежал за Илией, и сказал, позволь мне поцеловать отца моего и мать мою, я пойду за тобою». 21 стих. 21. Елисей, отойдя от Илии, взял пару волов, так, валы, да? Заколол их и зажегши плуг волов. Плуг. Жарил мясо, раздал людям, и они ели. А сам встал, пошел за Илию и стал служить ему. Елисей, вот в этот момент, когда он занимался своим привычным делом, пахал в свое поле и надеялся, что будет хороший урожай, что у него будет много хорошей пищи для своей семьи. И вот в этот момент он оказывается на перекрестке. Вот идя по своему полю, он только обнаружит перекресток. Либо идти дальше, либо нужно развернуться и пойти в другую сторону. Почему? Потому что приходит пророк и набрасывает милость на него. Нам, может быть, это непонятно, но, судя по всему, в то время люди, во-первых, узнавали пророков. Хотя не было интернета, не было фейс-контроля, не было никаких средств тиражирования цифровых изображений на расстоянии, но они знали пророков по каким-то приметам, которые передавались из устно. Они пророков узнавали, по-видимому, по определенной одежде, пророческой одежде. Когда мы говорим «милость» или наброшена на Елисея, то для Елисея было ясно. Это пророк Илия. Он меня призывает на служение. Бог через Илию призывает меня на служение, потому что милость, вот эта накидка, этот плащ был внешним признаком пророческого служения, пророка. И мы видим, что Елисей ломает свой плуг, закалывает волов, жарит мясо. И можно было бы предположить, что он, если уж решил идти за Илией, то, наверное, заготавливал себе в дорогу провиант. Мясо можно как-то приготовить, чтобы оно какое-то время сохраняло свою пищевую ценность. Наверное, что делать? Вялят, жарят, еще как-то маринуют. В крайнем случае, я бы на месте Елисея, если все равно я ухожу, волов взять с собой не могу, я заколю, мясо соседям продам, хотя бы со скидкой, хоть что-то получить в карман, в пояс свой, в дорогу. Но Елисей ведет себя очень интересно. Он своих собственных волов закалывает, жарит мясо на своем собственном плуге, который сломал, и раздает мясо людям, по-видимому, соседям по своей деревне или по своей улице. И надо понять кое-что в размышлениях Елисея. Он имел свой, как сегодня говорят, свое дело. Он был деловой человек, фермер, предприниматель. 12 волов, по-видимому, неплохое хозяйство, неплохой доход. Он все знает, как сеять, пахать, жать, как волов содержать здоровыми и работоспособными. Это привычный образ жизни. Это то, что можно сейчас использовать современное выражение, сказать, это его зона комфорта.
И из нее выходя, ты рискуешь, потому что попадаешь в какие-то новые условия, а у Елисея вообще никаких обещаний он не услышал от Илии. Просто сказал: иди за мной. И надо было выбрать между тем, что хорошо знает, что ему привычно, и тем, что вообще не знает. Совершенная неизвестность. Он только, наверное, знает, что пророк Илия, хотя и великий пророк, и столько пророчеств его исполнилось, и столько чудес через него был совершен, но он также, наверное, знает, сколько испытаний, гонений пришлось встретить пророку Илии. Несправедливость людей, отвержение людей, гонения от нечестивых царей. Поэтому он мог предполагать, за кем он идет и во что он входит. И решение, которое он должен был принять, оно, как я сказал ранее, должно было повлиять на всю оставшуюся жизнь. И он выбирает выйти из этой своей зоны комфорта. Ему там хорошо, но есть поговорка: все хорошее враг лучшему. И, по-видимому, Елисей своим сердцем как-то это понял. Все хорошее, что он сейчас имеет, это здорово. Но если ему сделан вызов от Бога, Бог не может предлагать нам действовать по привычке: от добра не ищет. Лучше в руке синица, чем гора в небе. Нет, если Бог призывает, то значит вместо этого доброго, хорошего, привычного, уютного, у Бога есть нечто лучшее. Но путь к Божьему лучшему, он всегда лежит через какую-то жертву, через какой-то вызов. Он всегда содержит в себе некий риск. Что неизвестно, оно всегда страшит чем-то. На то оно неизвестность, пугающая, как говорят, неизвестность. Но Елисей делает правильное решение. И когда он мясо своих волов пожарил сам, все приготовил как надо, как, наверное, в избушке в этой умеют приготовить красиво, по крайней мере, нас угостили очень вкусно. Я не понял, Татьяна, там в этих котлетках, там что были такие полоски? Это что, картошечка такая? Или что это было? Соня, ты ела котлету, прям в зоне щеки уплетала. Котлетка совершенно удивительного какого-то рецепта. Так вот, он раздает людям. Послушайте, он уходит. И уходя, он оставляет по себе хорошую память. Он сеет что-то доброе. Мог бы свое взять с собой, но свое отдает людям. То ли он с ними когда-нибудь увидится, то ли не увидится, но он использует то, что всегда служило ему самому, его дому, его семье. Теперь он этих волов он использует для служения ближним. Это чтобы покормить других людей. Он делает выбор в пользу Бога. Он разворачивается к Божьему призыву. Он решил следовать за Богом. Послушайте, и от этого его выбора как хорошо стало его соседям. Причем тут мы с вами. Знаете что? Когда мы идем за Богом, людям, которые рядом с нами, должно быть как-то хорошо. Не так, как иногда бывает. Вот парень курил, матерился, он уверовал. Стал ходить в церковь. В богослужение приходит домой. И своему родному брату: ты опять куришь. Ты опять материшься. Сам вчера еще курил, матерился, а сегодня святой стал. Уже теперь другим членам семьи уже стало неуютно от того, что он уверовал. От того, что он стал ходить в церковь. Послушайте, нет. Если мы пошли за Богом, людям должно быть хорошо с нами рядом. Но почему-то им должно быть уютно, гораздо более уютно, чем когда ты был неверующий. Елисей показывает в этом нам такой простой, но
Но важный пример. Второе, с чем расстался Елисей, не только с валами, да, но и с плугом своим. Плуг это был инструмент и его пропитание. Он этим обрабатывал поле. Без этого поле не имело никакого смысла, правда? Пусть даже и поле просторное, пусть даже и валов много, но если нет плуга, пахать нечем. Поэтому для него это был очень важный инструмент его достатка, его обеспечения, его проживания и пропитания. Но он расстается с ним. Что это означает? Это означает, теперь, идя за Илией, или иначе сказать, теперь, пойдя за Богом, я свои привычные инструменты обеспечения оставляю позади. Я теперь доверяю Богу. Он мне будет давать какие-то новые инструменты, какие-то новые способы, новые пути обеспечения, пропитания для себя самого и для моей семьи. Когда мы пришли к Богу, когда мы стали ходить в церковь, когда мы стали Библию, мы, конечно, не всегда и не все сразу изменились. И иногда, и сейчас, сталкиваясь с какой-то проблемой, мы тянемся, как бы тянемся в карман, где лежит привычный способ решить эту проблему. Или деньгами, или звонком нужному человеку, или кому-то угрозой, или кому-то подмазать надо. Ну, не подмажешь, не поедешь, правда? А не соврешь, не проживешь. Ну так, мы привыкли решать проблемы. И сейчас, когда нам хочется быстро решить проблему, поэтому рука тянется в привычный карман. Но Елисей показывает, что, повернувшись к Богу, он теперь соглашается с тем, что Бог будет давать ему нужные инструменты, способы и пути для того, чтобы решать проблемы. Отражать атаки какие-то. Атаки на свое здоровье, на свою семью, на свои финансы, на свою работу, на свои взаимоотношения с людьми. Елисей расстается с валами, Елисей расстается с плугами. Со всем этим расстается. А с чем остается? С накидкой. Плащ. Здесь в Библии это названо милость. Милость. Милость здесь совершенно очевидным образом выглядит как символ Божьего призыва, Божьего призвания. И Елисей принимает этот вызов. Мне хочется сравнить милость, которую предложил Илия Елисею, с теми доспехами, которые когда-то царь Саул предложил юному Давиду. Давид решил ответить на Божий призыв и пойти на Голиафа. И Саул, в доброте человеческой, хочет защитить маленького воина и говорит: возьми доспехи мои. Помните, Давид примеряет доспехи и говорит: не по плечу мне непривычно в них. И возвращает их. А вот милость Елисей принимает, не возвращает. В чем разница? Разница в том, что царь Саул по-человечески предложил свою помощь. А милость, как мы с вами сказали, символизировала Божий призыв через Илию. И нам важно узнавать те моменты, когда Бог через кого-то из людей делает нам какой-то вызов или призыв. Пойди вот к этому человеку, поговори с ним. Пойди вот в это служение. Там реализуй себя. Вот этой работой займись. Или вот это ты должен сделать в своей семье. Бог, конечно, говорит к нам и раз, и два, прямо в сердце. Иногда мы не можем это услышать, понять, распознать, голос Божий узнать.
Там Бог говорит к нам через кого-то из людей. На домашке, в церкви, в общении, просто где-то в свободном, непринужденном общении. И нам нужно узнавать тех людей, через которых Бог нас побуждает к чему-то. Или узнать те обстоятельства, которые сложились необычным образом и нас подталкивают во что-то новое войти или из чего-то привычного выйти. Когда мы умеем распознать Божий знак, вот эту Божью милость, брошенную нам в каких-то обстоятельствах, милость в переносном смысле, то есть призыв Божий к какому-то действию, к какому-то решению, к каким-то переменам. И если мы откликаемся на этот призыв, принимаем этот вызов, соглашаемся с этим призванием, послушайте, нас ждут великие трудности. Потому что Божий призыв всегда включает в себя трудности. Ничего хорошего нельзя достичь малой ценой. Ну, в народе говорят, дешево да гнило, дорого да мило. Вот так, слушайте, и в духовном мире. Малой кровью не решить проблему. Понадобилась кровь Сына Божьего Иисуса. Божьего Сына, бесценная кровь. Понадобилось, чтобы наши с вами грехи искупить. Для Иисуса это тоже был вызов. Поэтому в Гефсиманском саду он стоит, как и Елисей. И говорит, может быть, по-другому, Отец, можно их спасти. Какая-то тяжелая участь, какая-то горькая чаша. Потом понимает, нет другого пути, кроме предложенного Отцом. И он соглашается, как Елисей согласился с Божьим призывом. Но когда мы соглашаемся с Божьим призывом, даже зная, что Божий призыв включает в себя какую-то цену, которую он заплатит, какие-то риски, какие-то новые обстоятельства, новый уровень ответственности, когда мы все-таки соглашаемся на этот призыв, послушайте, Божье призвание включает в себя еще кое-что, огромную радость. Когда ты понимаешь, ты вошел в Божье призвание, ты понимаешь, у тебя на плечах милость Божьего помазания. Милость — это не только символ призвания, это символ Божьего помазания. Вы помните, что когда Елисей взял эту милость, оставленную Илией, то он принял такое помазание, которое даже в служении Илии не было видно. А все началось с плуга, изломанного на дрова. А все началось с мяса волов, которым пожарил и благословил людей, и угостил своих соседей. Все началось с его решения. Я соглашаюсь пойти по пути этого призвания. И я завершу вот эту тему призвания с помощью Псалма 18, где рассказывается про восход солнца. Псалом 18, начиная с стиха 6. Я люблю встречать восход. И раза 2-3 в год я езжу, у нас есть Нагорный парк в Барнауле, оттуда хорошо видно горизонт, оттуда поднимается солнце. И недавно, вот в июле уже, я посмотрел по прогнозу, что ночь должна быть ясная, горизонт безоблачный, будет хорошо наблюдать восход. Мне вдруг пришла мысль, а может мне не одному в этот раз поехать? Я пишу в группу нашу церковную. Я завтра еду в 4:30 утра на горный парк встречать солнце. Кто со мной? Давайте. Слушайте, 10 человек приехало. Вау! Я удивился. Я думал, вот хоть один приедет, я буду счастлив.
приезжает 10 человек в парк. Вот мы встречаем солнце. И вот этот псалом говорит про солнце. 6 стих, 18 псалом. Солнце выходит, как жених из брачного чертога своего, и радуется, как исполин, пробежать поприще. Смотрите, солнце выходит, как жених из брачного чертога своего. Я не знаю, помните ли вы свою первую брачную ночь, но когда я читаю «Солнце выходит, как жених из брачного чертога и радуется», то я вижу жениха. Выходит он после брачной ночи, такой счастливый, такой радостный. Состоялось, получилось, наконец-то. Он такой счастливый, ему хочется теперь всех обнимать. Всех хочется благословлять, всех хочется радовать, всех хочется согреть, как вот это солнце. Оно выходит, и 7 стих, от края небес исход солнца и шествие до края их, и ничто не укрыто от теплоты его. Вот этот жених, вот кажется, ничто сейчас не укроется от сияния его счастливого лица. Всех осветит, всех согреет, всех обнимет. Это говорится про солнце. Оно выходит, как жених из брачного чертога своего. Чему оно радуется? Оно радуется, что теперь может выйти и согреть теплотой своей ту землю, которую Бог создал. И дальше. И оно радуется пробежать в свое поприще. Только поприще. По-простому дистанция, да? Ну, расстояние какое-то, вот какой-то путь. Бог предначертал солнцу определенный путь на небосводе, на каждый день. Вот сегодня ты здесь зайдешь, а тут зайдешь. Завтра ты не здесь, а вот здесь зайдешь, да? И так с каждым днем пробегается, ближе сюда и ближе сюда. Солнце знает, что ему на этот день Бог поручил. Где зайти, где закатиться, по какому пути пройти, кого осветить, кого согреть. Без солнца ничего на земле невозможно. Это жизнь. Знаете, когда мы смотрим на восход солнца, на его радость о том, что у него есть поприще, и оно радуется пробежать это свое поприще, предначертанное Богом, нам надо увидеть себя вместе с Елисеем. Елисей мог бы жить сытно, спокойно, тихо, но он выбрал поприще, на которое позвал его Бог. Если мы с вами выбираем поприще, на которое нас позвал Бог, послушайте, при всех, как мы с вами сказали, трудностях, рисках, где-то потерях, людской несправедливости, людского отвержения, все равно нас ждет невероятная радость от того, что мы в деле Божьем, в строю Божьем, в армии Божьей, в команде Божьей, в строительной бригаде Божьей. Мы созидатели, мы домостроители. И у нас есть поприще, у нас есть путь, который мы каждый день можем проходить. Из года в год проходить. И знать, Бог меня к этому призвал. Бог меня в это служение ввел. Бог мне дал эту семью. Бог мне дал этих моих детей. Бог мне дал это кафе. Бог мне дал эту мастерскую. Бог мне дал эту машину. Бог мне дал эту квартиру. Как я могу? Это мои валы, это мои плуги, мои машины, это мои валы. Мои строительные инструменты, это мои плуги. И Бог меня призвал. И я теперь могу этими же самыми валами и плугами не для себя только пропитание иметь, но могу других кормить, другим послужить. Грешно ли купить хорошую машину? Нет. Грешно, если ты купил, и пылинки с нее сдуваешь, и никого на нее не посадишь. И пусть инвалид сам добирается в церковь. Аллилуйя. Машина стоит возле красивого дома. Это мой дом. Но это моя крепость, туда никто не проникнет. Я там отдыхаю. Слушай, а если домашку там открыть? О, домашку открыть в моем коттедже, и что? Натопчет, нассорят.
Да еще детей, еще Алису приведут, да Сереженьку принесут. Он там кричать будет. Собачку мою, 200-тысячную, напугает. Собачка за 200 тысяч. У нас есть плуги и есть валы. И мы жили для себя. А теперь эти же плуги, эти же валы могут и нам дать пропитание, но могут и служить для Божьего призвания. И когда это служит Божьему народу, ближним рядом со мной, слушайте, вот какой бы трудный день ни был, а в конце такая радость. Вот дай Бог нам познать эту радость. Когда ты как солнце выходишь в новый день, как жених из праздника чертога, и хочется всех любить, хочется всем служить, хочется всех обнять, хочется приунывшего ободрить, уставшего заменить на его работу. А радость нас отдавать себя на Божьем поприще. А радость нас отдавать себя пригодным в руках Божьих. Слушайте, даже осликам приятно быть, который надобен Господу. Пусть та машина будет осликом, который привозит Христа в чью-то жизнь, или кого-то привозит ко Христу. Давайте об этом помолимся. Давайте преклоним голову. А поднимемся на молитву. Поднимемся. Отец Небесный, мы сегодня принимаем вызов Твоего Слова. Мы сегодня принимаем, Господь, это послание, как Тобой приготовлено, предназначено, нужно, необходимо вот в этот день, на этот час, на это место. Бог, не на сей час Ты дал это слово, чтобы кому-то помочь принять важное решение. Кто-то сейчас перед трудным выбором, и решение повлияет на всю его оставшуюся жизнь. Может быть, это касается работы, может быть, это касается выбора спутника жизни, может быть, это касается выбора учебы будущего. Боже, важный выбор, трудный выбор. Без Тебя не найти правильный ответ. Без Тебя не найти, поэтому помоги Ты, и дай от Тебя услышать. Вот от Тебя услышать, чьим бы голосом Ты не проговорил, дай узнать, что это Ты говоришь через обстоятельства, через ситуации, через людей. Я благодарю Тебя, Господь, за братьев и сестер моих здесь, в этом месте, за то, что они знают голос Твой, за то, что они любят Тебя, они любят Твое дело, Твое царство, Твою церковь, любят свой город, и готовы служить Ему в силе Твоего Духа и в мудрости Твоего Слова. Ну а вся слава за это будет Тебе одному, великому Богу, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Аминь. Слава Иисусу. Присаживайтесь, пожалуйста.